Бывала за городом божья коровка, по веткам травинок карабкалась ловко, глядела, как в небе плывут облака, и вдруг опустилась большая рука, и мирно гулявшую божью коровку засунули в спичечную коробку. Коровка ужасно сердилась сначала, мычала и в стенки коробки стучала. Но тщетно. Забыли они в коробке. Закрыли коровку в шкафу в пиджаке. Ах, как тосковала в неволе бедняжка. И снились лужайка, и клевер, и кашка. Неужто в коробке остаться навек? Коровка решила готовить побег. 3 дня и 3 ночи рвалась на к цели, и вот, наконец, вылезает из щели. Ну, где же деревья, цветы, облака? Беглянка попала в карман пиджака. Однако она, не теряя надежды, бежит на свободу из душной одежды. Там солнце и ветер, и запахи трав. Но вместо свободы увидела шкаф. Тоскливой и страшной божьей коровки. Опять она в темной пустынной коробке. Вдруг видит вверху, где вставляется ключ, в темницу сквозь щель пробирается луч. Скорее на свободу коровка отважно зажмурит, штурмует замочную скважину. И вновь оказалась в глухом коробке с огромной люстрой на потолке. О, Боже, взмолилась несчастная крошка. И вдруг увидала за шторой окошко, а там за окном все от солнца светло. Но к солнцу ее не пускает стекло. Однако коровка на редкость упряма нашла, где неплотно захлопнута рама, и вот вылезает она из окна. Ура! Наконец на свободе она! И вновь на знакомой лужайке букашка, под ней, как и прежде, колышется кашка, над ней в вышине плывут облака, но смотрит на них осторожно коровка. А вдруг это тоже большая коробка, где солнце и небо внутри коробка?